Олександр да. Михайлович вітаємо вас з перемогою по конференції у найстаршої категорії на цей момент 15. Скажіть, будь ласка, що все про цей турнір і як вам вдалася ця перемога над західною конференцією? Ну, Смотрите, якщо ви обратили внимание, сьогодні встречались зборни, так да? сказать, запад играли чемпіоны із рівної призера до України. и встречался с Югом, которые заняли седьмое и восьмое место. Я всегда так и тут не замечал. Получилось, две первых команды играли против двух последних команд для чемпионата Украины. Немножко чемпионат Украины не сложилось, поэтому мы с ребятами, конечно, настраивались на этот турнир. Прекрасно понимаю, что это последняя сегодня игра, и что-то исправить уже времени не будет. Все-таки мы Обладатели Кубка Украины, играли против чемпионов Украины. Ну, было в очной встрече доказать. Интересно, ну, кто сильнее Эта победа удалась очень тяжело, очень интересная игрушка получилась. Видели, да, что в принципе, полтора тайма мы больше оборонялись, пропустили. Первый гол, опять он проиграл 2-1, но я принципе, очень рад за ребят, что нашли в себе силы, в конце начали прессовать, полностью перехватили инициативу и все-таки забили второй и третий гол. В принципе, сценарий тот же самый, что у нас был на Кубок Украины, когда мы играли с Марионом в финале. Марион выпустил пятого полевого, они нам забили, по пеналям мы их обыграли. Сейчас, в принципе, повторилось все Скажи было вот, у вас такое хавалювание, когда в полуфинале вы э, лече-лече обыграли сборную центральной конференции, которая для многих была загадкой? Ну, смотрите, в принципе, по игре было видно, что особенно это первый тайм. Просто у нас что-то с реализацией в последнее время. У нас создали очень много метров. Ну, 5-6 моментов было 100%, которые мы не реализовали. И так, в принципе, думали, что вот-вот забьем, забьем, забьем. А оно что-то не лезло, не лезло. Потом пропустили. И опять же, молодцы ребята, что опять проявили характер. Сравнялись, выиграли. Честно говоря, что Киевская немножко тоже, центральная зона, тоже удивила немножко. Мы играли с непонятно сколько командой. Мы не видели их никогда. У них была возможность нас видеть, у нас не было. Поэтому мы играли с чистого листа. И, в принципе, очень приятно, что ребята здесь играли по две игры. И получается, что в каждой игре проявили характер. Обе игры проигрывали и, в принципе, где-то нашли в себе силы и вырвали эти победы. Скажи, пожалуйста, насколько сложно было поединять в ваших игровых схемах игроков Мариона и Ильича? Ну тут, смотрите, есть несколько объективных причин насчет сложности. Но, ну, во-первых, ребята друг друга хорошо знают. Мы играем в ДюФЛ по первой лиге большой футбол одной команды. Поэтому как бы мы отыграли полгода вместе. В плане знакомства, там, каких-то взаимопониманий, в этом проблем не было. Проблема была в другом, что так сложилось, что я работаю один тренер с шестью возрастами. И у меня просто физически не было возможности собрать эту команду хотя бы для одной тренировки. Мы только вернулись с финала Украины по шестому году. Перед этим был финал по четвертому году. Перед финалом по четвертому был финал по второму году. И не получилось провести на место в тренировке. Поэтому, конечно, была немножко такая проблемка. Скажите, пожалуйста, почему не... -у, в этой команде на гравцев Энергодара 2002 руку на Рожден. Ну, смотрите, получается, мы разговаривали с тренером Энергодара, щуренко Игорем. Во-первых, они уже вышли на улицу. И как бы... Мы спрашивали совета, кого бы он хотел бы и рекомендовал бы. Ну, так когда сложилось, что, в принципе, в этот раз обошлись без энергетара. Но, конечно, в ближайшем будущем будем брать ребят и будем подключать. Скажите, пожалуйста, какие планы вашей команды на майбутник? А какие планы? Завтра утром приезжаем домой, в субботу уже едем в Николаев. Первый тур чемпионата Украины, второй, второй клуб по большому футболу ни разу не выходя на футбольное поле, поедем сразу играть в футбол, не знаю, что это будет. Если брать этот возраст, в принципе, сейчас в ближайшее время вот у нас 8 игр чемпионата Украины по большому футболу. Дальше планируем сборы летом на пляжике, побегаем. Если там все, все срастется со сборной по Ю-15, значит, заходим в зал, будем готовиться под сборную. de acuerdo?